Наше життя то стрим, стрим колетит, я не против, наша страна, наш стрим, она потребует больше турботы. Снова, это Макс, А мама ставится в фантастику. А ты идешь из машины сейчас? Да нет, я дома, просто... А. Че, не видишь, мебель загрязняется? Ну, не не, не видишь. А, ну да. <соцентрический> <соцентрический> Че, как делишки? Я давно не, не, не заглядывал ни в канал. Да такие. нормально. Что давно-то нет? Где-то ж был на днях? Нет. Ну на днях. Но а, в смысле я так захожу время от времени. Давно уже а сидишь? Нормально. Давно. Всю ночь. Блин, к сожалению, да. К сожалению. Потому что потому что хочется. А я уже третий стрим делаю, кстати. Серьезно? Ну, так, так получилось, да. Это к сожалению, потому что хочется ж, ну не залипать так было. Ну понятно, но если контент есть, если какие-то. Да, оно прет просто. Оно прет, а потом не прет, знаешь. Если, например, есть ролик за роликом, мне, ну, для меня, то я ну, наделаю, давай. а потом в другой день... Понимаю, что можно не искать ролик, а просто посидеть. Кстати, я вот тоже, ну, чисто такую программку установил. Для и разговоры там начал записывать, для, ну, чисто так, для интереса. Ага. О, ой, так, скажем так, часов, наверное, на 10 наговорил с людьми, но 2-3 диалога, блин, класс. Если угу. вот это как-то скинуть, я не знаю, то было бы так, интересно. Так выкладывай. а ты не хочешь выкладывать, YouTube делать? Нет, ты я хочу, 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 но это же сначала надо это вырезать там. То есть это, это связано с работой, как говорится. Я записываю, например, на каком часу, если вдруг там ну, хорошее да, появилось. Да, да. Да, так как я делаю, да. Ну да. И вот там был такой разговор, блин, с одним... Прикинь, как это называется, Спарта uh -huh. есть такая. Это он еще с 2014 -го года наемник, и он прикинь, ему оторвало ступню uh -huh. полностью, и вот он сейчас там на реабилитации uh -huh. и говорит, когда получу протез, вернусь, мол типа. Uh -huh. Но так... я начал его расспрашивать, и он столько много интересных вещей нам выкладывал, блин. Так ты, так ты это смотри, вот, например, есть условно блендеризм. Ты связался с ним, он тебе это все сделал, вырезал. Ты заплатил не мне донат, а ему заплатил за работу. Все. И он тебе сделал... А, а, ну понял. Человек, понял. который режет, вырезает, вырезает мат, вырезает маты, вырежет да, да, тебе нет. этот фрагмент по таймингу, он за это получит от тебя деньги. Ты мне больше не донатишь, а делаешь свой контент благодаря, mm -hmm. а он тебе помогает и все, ты ему mm -hmm. донатишь за это и все. Не, ну, ну тоже тебе... интересно. Я, как... ну так вот этот товарищ такой наговорил, елки-палки. полки. Ну и да. он говорит: я вернусь, мол, типа, ну я говорю, какую ты вернешься, у тебя ступни нету. Ну, там я, типа, наводчиком, там в артиллерии смогу где-нибудь там, где не надо там сильно бегать. А потом, в общем, короче, разговаривали, разговаривали. Мне он уже задолбал, честно говоря, уже все, что хотел, я от него услышал. И он сам себе столько противоречил в принципе, а -а -а. в одном же тексте. Угу. Но в конечном счете, короче, я говорю, ну ладно, а, ну, ты не думаешь, что у тебя эта судьба такая, что вот оторвала ногу? Это тебе такой звоночек. Uh -huh. что в Следующий раз ты придешь. типа, <звучит> <как -то, звучит> я говорю, процентов, короче, слава Украине пока. <свучит> у него такое лицо. А он, ну... а он, ты ему говорил, что ты из России переехал <звучит> или нет? Да-да, я разговаривал, а. как будто я россиянин. А, я понял. А, а ты и... под российскими ним говорил? Ну, ну, да. А -а -а. И, и вот, кстати, классно. Он там на... про Спарту на рассказывал, как у них все это. Uh -huh в каких он он и был в Бахмуте э, и так далее то есть mm, очень очень много такой информации которую ты где-нибудь там не услышишь а от, чисто от первого лица mm. и поэтому надо бы вы во-первых чтобы он там куда-нибудь в миротворец попал чтобы mm -hmm. это русло, как говорится засветили mm -hmm. а с другой с другой стороны он много чего интересного рассказал что может кому-то даже стало бы интересно mm. Но его... Смотри, есть, я тебе говорю, что это надо выкладывать, я считаю, конечно же. И у тебя есть преимущество, то, что ты, короче, типа, яв, да. явно не украинец для них. Да, вот, да, да. Понимаешь? Да. Если если взять, например, Эдгара, он э, все-таки украинец для нас. Ну да, да, А, да. а вот ты на самом деле ты можешь занимать нейтральную сторону, ты имеешь ну, право да. на это. И в диалоге ты можешь, ну, понятно, что ты не можешь... Смотри, но... в разговоре, я, я вот знаешь, почему сомневаюсь, что если я выставлю, многие начнут меня комментировать в чем? Что, мол, типа, ну, такой же русский, потому что я с ним, на, на типа, на равных или как-то спокойно uh -huh. разговариваю и, типа, там его так, типа, поддерживаю в кавычках, да? Uh -huh. Но это для того, чтобы из него вытянуть как можно больше информации, да? Ну и в конечном счете он уже вообще начал все выкладывать. В смысле, так типа, мы на равных, давай выпьем не, там. Не, не, подожди, подожди, подожди. Я, извини, что я. Так ну... ты не смотри, что будут комментировать. Ты же считаешь это полезным контентом. Ну да. Все, он должен увидеть мир, а мир должен увидеть контент. Да. Ну, то есть я считаю я так... Я тоже а... так, я тоже а... так. Да, да потому, что... потому что главное, как ты считаешь, а дальше будешь смотреть уже как себе... Вообще. Или же мне попался один человек. Там, по-моему, с Харькова, uh -huh. я уже не помню точно. Ну и вот, и вот он чистой воды ватник. Uh -huh. То есть он гражданин Украины, но он тоже себя меня за своего там держал. Он такое там говорил, я просто у меня волосы дыбом вставали, да. И вот uh -huh. это тоже поставить. Опять же, это должны тоже люди видеть, почему что что есть такие такие мрази по да. не назовешь да а, еще комментарий к сожалению для ютуба тебе придется ну если ты будешь ютуб выкладывать тебе придется писать вначале, что это все актеры ну то есть а то есть это диск дисклеймер, да к сожалению это... для ютуба так надо потому что иначе тебя точно снесут а это как плюсик, что ты скажешь? Так это же постановка. Так типа. я тоже заметил, почти все блогеры да. сейчас э, mm. делают вот этот текст вначале. Да. Это, к сожалению, это... вранье. как бы для меня, я это mm. не приемлю. Но, но ну, а как делать? Ну так uh, надо крутиться. Не, ну, не, ну, если это дает, что тебя не там никто <сёк> не, не, не. Не то, лагает. что никто, но есть шанс, что. Ютуб должен немножко успокоиться, потому что ты говоришь, это актеры, нанято Докажи, что это не так. Он не может ну, да, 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 да. А как ты думаешь, эти маты, если идут, их надо за убирать, как? -то? Знаешь, мне кажется, не ну маты само собой, но тут первое, агрессивные маты, например, твою сторону. Mm -hmm. И это агрессивные маты. То есть если он говорит в разговоре... Не, в разговоре вставляет да. слова. В разговоре что... э, это для монетизации плохо мат. Mm -hmm. А так, в mm -hmm. принципе, ничего. Но если он начнет оскорблять матом, то это плохо. Mm -hmm. Ну, это все. Это надо... Mm -hmm. И, э, знаешь, самое главное, не маты, а вот плохие слова, mm -hmm. плохие месседжи. Ну, условно человек утверждает, что мне надо избавиться от этой жизни посредством... Ну понятно, понятно, понятно. А это все, если такое будет не запикано, mm -hmm. гарантия снесут канал. Понятно. Ну, допустим, вот он когда рассказывал, он там довольно-таки красочно описывал, как вот там они там кого-то. Да, это все надо, же, конечно, надо каждое слово, слово надо запикивать. Слово, mm -hmm. ну и пошло, поехало, там все, mm -hmm. все там с кровь, кровью, авария, вот. Ну, да, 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 да. Надо продумывать это ну к сожалению ну, что да. запикивать и и к сожалению ну смотри как видит тебя youtube youtube uh -huh. в идеале хочет показывать котиков uh -huh. лайтовый контент деток да где не будет uh -huh. э, ссоры в комментариях вот это ему uh -huh. главное и по ссоре в комментариях и жалоб на твой канал он делает вывод что у тебя не котики ну, понятно. Тебе я... надо максимально что-то придумать, чтобы это был котик. Либо выкладывать не в YouTube. А условно. Не, ну я в... даже думаю, ну ладно, хорошо. Сейчас вот я могу хороших роликов там 3-4 на нарезать, да, грубо говоря. А, ну и что? Ну я кто я, что я, меня никто не знает и так далее. Так, так. будет канал висеть. Нет, ну так тогда, тогда есть вариант дать мне такой ролик. Я себя опубликую, а ты за это получаешь что вот тебя нет, начинают узнавать, а что, что люди заинтересуются. Да. Не, ну почему бы и нет? То есть, В принципе, не, нет это, это как вариант, что ты говоришь, что у меня никто не посмотрит, потому что ноль подписчиков. А у меня не ноль. Я могу выложить, проэкспериментировать и посмотреть. Ну, конечно Хорошо. же, тогда может на другой, а не на этот основной. Я боюсь, потому что, ну, ну да, это или, или там, И насколько, риск. да, насколько надо смотреть, насколько запикает каждый такой фрагмент. Потому У -у -у. Что, ну, это следить. Нет, надо. Ну, ну, смотри, Алексей. Да. Э, если хорошую эту идею подал, Формально. просто если людям на самом деле это интересно, мне не идет речь о том, что я там хочу что-то там зарабатывать или еще угу. просто, знаешь, интересно, что как люди заинтересуются, не заинтересуются, потому что возникают Слушайте. разные диалоги. Де деятельность э э мы делаем не только для того, чтобы зарабатывать. Да, я, чтобы люди видели, что да. творится на самом деле, кто как там мыслит, чем думает, чем, что делает, понимаешь? Напри например, ролик выставляется у меня. А я подписываю, что перейдите, э, типа ну, подпишитесь да. на автора вот этого ролика, ну, понимаешь? Ну, и это тоже как ход, и постепенно начнут подписываться туда, где у тебя будет канал твой. Ну, то есть так можно. Ну, ну, ну согласен, потому да. что людям интересно будет тогда, ну, если да. понравится. Э, ну. Да, я, но я хочу немножко поднабрать и самые-самые такие слитки, да, я да, бы мог, да. бы, там мы спи, могли бы списаться как-то, да. может, через Телеграм там или еще вот. что-нибудь. Ну, да. ну, я же говорю, что надо сотрудничать с людьми, которые будут резать. Это моя э, ну, mm -hmm. позиция, но, к сожалению, из-за того, что я не вижу. Ну, что mm -hmm. не вижу сам делать. Mm -hmm. Но когда блогер будет заниматься нарезкой, то у него больше шансов выстрелить в дно. Знаешь, mm -hmm. в чем? Но ты столько будешь учиться время тратить, это просто. Ну да, это согласен. Это просто убитое время, может, никуда, и ты на третьем ролике скажешь, горит оно. Лучше, если есть копейка какая-то, заплатить эту копейку человеку. Ну, мне сначала надо найти таких людей. Ты так говоришь, просто что есть такие люди, я согласен, но если ты вообще в этом не шаришь. На, скажем так. Mm. Еще момент, плох, плох, плохой момент в таких людях рассказываю. Mm -hmm. а, было сотрудничество с кем-то у меня. Mm -hmm. Они анонимно были. Ну mm да. -hmm. Mm -hmm. Они в итоге дали желтую монетку мне. Ну, то есть желтая это без монетизации. То mm -hmm. есть люди сделали ролик, запикивали мат. У меня mm -hmm. пришла желтая монетка. Mm -hmm. и я им говорю: у нас желтая монетка. Они говорят, ну и что? Он как? Мы же запи... как-то запикивали. Ну понял? То есть они не ответственны, они не понимают, что главная цель запикивания это дать зеленую монетку, чтобы у меня пошла денежка, и YouTube не банил. И Ютуб не банил, потому что желтая будет банить, а зеленая не будет банить. я вообще это не понимаю. Я тебе просто рассказываю, что есть две монетки. Желтая и зеленая. Желтая это не прошла монетизация, а зеленая это хороший момент. И вот если правильно все маты запикать, все плохие места, то должна быть зеленая. А если mm -hmm. человек делал работу, запикивал, а потом говорит: а мне все равно какая у тебя монетка, я же делал работу, да, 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 то вот да, да, такой да, работник да. не нужен. Ну, то то есть... Согласен, согласен да. с тобой, согласен. Да. Ему надо объяснить, что главная цель получить зеленую монетку на таком mm -hmm. супер негативном контенте. Его задача сделать эту зеленую монетку. По, по идее, если он специалист, он должен это тоже сделать. Правильно, понимать. если он специалист, а если он такой себе вчера, вчера занимался фотографом, а сегодня специалист. Mm -hmm. ну, Согласен, согласен. И вот эта проблема найти как найти такого человека. Ну есть у меня же такой человек. Захочет ли он это делать? Ну, ну, да, надо да, связываться да. и общаться. А, а, это я не хочу. А ты как как вышел то на него? Просто так или тебе он написал или что? В смысле... Ну он постепенно присоединился к нашим стримам, угу. занимался себе своим каналом. Он. Да. У него есть блендеризм, занимается угу. каналом. Uh -huh. Вот. Потом я что-то там э, говорю, попробуй ролик порежь, маты. Он говорит, попробуй. Попробовал, сказал, что это для него несложно. Uh -huh. и, и соответственно так начал делать. Есть еще один с первой группой инвалидностью. Uh -huh. Человек э, не разговаривает и не ходит uh -huh. на, на колясочке. Но, uh -huh. но, но он сказал, я когда-то делал подобную работу. Если у меня получится, uh -huh. я буду делать. И у него он делает мне режет ролики сейчас и, и но он в своей программе он на телефоне режет исключительно uh -huh. Uh -huh. и он как-то uh -huh. это умудрился сделал и вот и вот то есть у меня два человека таких uh -huh. вот и есть юра который раньше резал сейчас не резал, юра и сейчас uh -huh. он вырезает фрагмент вот это uh -huh. и передает уже этим ребятам понятно, понятно. да ну, то есть три Все человека круто круто да но у меня же бывают к ним претензии, но я очень такой, знаешь, лояльный, и говорю, да, подумаешь, там, что-то не получилось, давай подумаем, как, как mm -hmm. сделать правильнее, там, в следующий раз, там, потому что я, ну, я очень спокойно не, не ссорюсь с ними никогда, когда мне что-то не устраивает, ничего страшного, это же люди, как бы. Просто... Не, ну, ты в этом уже так долго варишься, ты имеешь какое-то представление? Я представление имею, как, как резать, то есть я да. именно понимаю каждое слово, что надо зарезать. Uh -huh, uh -huh. Да, Ну, а, а у них еще этого нет, потому что ну, кто знал, что там фашист не надо, пикать, а нацист надо, вот кто знал? Серьезно? Да, вот все блогеры это слово не пикают, а вот это пикают. Почему, где они uh -huh. правила читали, я не знаю. Ну, ну, вот все абсолютно. Хотя любопытно, скажем так, допустим, этот вук верит Верритатис, с которого я сейчас стал много смотреть, мне да. понравился ага. его контент, э, у него и то, и другое, и иной раз там любые слова, и даже маты, иной раз, э, и, и вроде бы ничего такого нету, в смысле, у него проблем не возникает, да. я так, так чувствую. Э -э, так. Большой канал, во-первых, mm. во-вторых, человек сам, как видит, так и делает, ну, типа... Mm -hmm. И я тебе говорю, что моя цель обезопасить полностью, чтобы YouTube претензии... И он думал, что тут котики, все такая задача. Знаешь, И... меня да. Извини, да, не да. Люблю. Да. Вот сейчас в, в рулетке в одной из рулеток, которые я имею, у меня два-три разных этих так. Угу. Так вот один меня забанили угу. полностью, при том. Потому что я пользовался программой для определения человека, откуда uh -huh. и я не понимаю, как они узнали, что я эту программу использую, uh -huh. но сейчас там полностью закрыто. Я могу ее открыть снова, uh -huh. если там заплачу. В принципе, не там не такая большая сумма, но как бы там ни было, я просто меня удивило. Я всю дорогу этой программой пользовался. А сейчас, как же она называлась, это свиноскоп. Угу. А, да, есть такая, да. Ну и вот. И меня, во-первых, написали, что, мол, типа, бановали. И, и, и фотографию сделали с экрана, э, ну, как у меня, вот я сижу, вижу, да, вот эту свинюшку. Угу. И, и, и сказали, мол, типа, этими программами нельзя пользоваться, и поэтому ты тебя бановали. Okay. Я боюсь вообще какие-либо программы вставить, которые показывают... Ну, окей, да, может быть. А еще хотел сказать, смотри, если э, к этим людям ты не обратишься, что у меня работает, то э, можешь обратиться, э, например, выйти, если сможешь. Станислав Чумак, uh -huh. у него, по-моему, 4 человека режет ролики сейчас, uh -huh. если, если, если я не ошибаюсь. Станислав Чумак очень популярный блогер. Просто, ну, не все же всех знают, да, вот ты можешь не под... Там у него там около 200 тысяч подписчиков. У него, по-моему, 4 человека режут ролики. И он был, называл и говорил им спасибо, там все. И если на них выйти, я уверен, что у них найдется время тебе помогать. Ну, я уверен. Ну, просто вопрос денег, и хочешь ли ты платить. Вопрос денег, сколько это удовольствие стоит. Это разные есть. Смотри, есть, например, если это ролик тяжелый для обрезки. Ну, да. это от 8 до 20 долларов может быть. Ну, это в принципе не так. Я просто тебе говорю, что если имеет смысл или попробовать, а -а -а. и потом а -а -а. дать, например, на мой канал или с кем-то другим. Ну, да, внешне да. принципиально, да, нет, тебе нет, не, не, нет, я же я... тебе не предлагаю прям о, давай не, сотрудничай не, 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 со мной. Парень, Алексей, да. э, я как раз да. таки именно. Э, даже благодарен, если да, если так как и твое если оно но... того стоит, вот тебе да, чтобы показать, ты хочешь и mm -hmm. заплатишь людям за работу, а они mm -hmm. работают mm -hmm. все-таки, то соответственно, mm -hmm. ну ты получишь свое, ну опять это же все индивидуально, кто-то за столько режет, кто-то за столько mm -hmm. то есть, ну, понятно, можешь... понятно, ну я просто mm -hmm. хотел да, да, примерно, знать, в каком да. радиусе mm -hmm. вот это что, но ну, или еще такой mm -hmm. простой способ, который применяют другие mm -hmm. люди, это Писать, типа, сайты там ворки, ну, типа как фрилансеры, э, и там mm -hmm. можно искать такого человека. Там же по-любому а, есть. Ты, ты, я, я опять забыл, назвал mm -hmm. это, как это называется, этот э, э, вид работы. А я не знаю. Монтажёр, я не, подожди, я. Ты, ты Ты назвал какое-то название. Не что? знаю, не помню. Я говорил, режет ролики, режет матюки, но я же не... Не, нет, ты сказал, блин... Не знаю. Ну Кому мне обращаться? Ты, ты какое-то такое слово применил. Я, не знаю, я говорил не... Станислав Чумак только. Нет, я имею в виду не имя, да. а вообще их профессию, как бы Ну я, я монтажник. Монтажник. Не знаю, редактор. Ну да, да, да. Ну как, в Ютубе это называется редактор, например, или ну я может задам так поисковый, типа редактор Ютуба, типа того. Да, да, типа что-то, чтобы оно, чтобы люди, чтобы тебе нашло специалиста именно для Ютуба, чтобы он знал все нюансы правил Ютуба. Такие люди обязаны читать правила, что можно резать, что нельзя. Ну, сейчас правил очень много, все больше и больше становится, скоро вообще ничего нельзя будет выставлять. Конечно, конечно, сто процентов.